Никак не... О, туда не свалить сама только. Бабушка, у нас новый мастер появился. Смотри, уже готова наша. Все, бабуля. Колбаса. Колбаса. Сейчас картошка будет готова. Вот, вот тут, вот тут. Во-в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 о. Ой-ой-ой, смотри, не взлети, ракета вот тут. О, ничего себе, разожгла костер. Молодец, какая молодец. Молодец. Кирочка, ты палочки еще-то подбрось, а то они у тебя быстренько Нормально, сгорят. мы картошку достанем, Кира еще разэтывает, и все будет нормально.